Сьогодні я провідкрию завісу ще однієї бізнес-ідеї: виготовлення мила ручної роботи. Ця справа може бути дуже прибутковою, адже попит на таку продукцію щороку зростає. Вікторія з чоловіком довго шукали спосіб підзаробітку і зупинились на миловарінні. адже всі хочуть робити оригінальні красиві подарунки. Як не один чоловік сказав. моются, и будут мыться, да. То есть первое, первоначальное, когда э, начали делать мыло ручной работы, все началось из друзей, знакомых. Сейчас в данный момент все идет через социальные сети, идет на некоторые магазины, которых можно договориться, где есть знакомые, то есть за дополнительную опять же плату. Возможно выйти и самому продавать. Минулого тижня подружья выготовило 60 мыл. На материалы вытратили тысячу. 1200 гривен. Реалізувавши, отримають 2000. От 20 гривен до 40-45. Кто свой труд как ценит? То есть и какие материалы использует? Дорогая сама мыльная основа. Килограмм мыльной основы стоит 68-64 гривны. Смотря какая. Если белая, она дороже стоит, она уже крашеная. Если это прозрачная, она 64 гривны стоит. Очень дорогие масла, потому что масла эфирные, масла базовые, экстракты. Оскільки в дівчини це поки що на рівні хобі, той заробіток складає лише 1% від зарплати, яку отримує на основній роботі. Однак перетворити на 100 і організувати такий бізнес реально стверджує віка. Заніматися не так, що після роботи нужно займатися кожен день, то тобто, шукати людей, шукати збит, куди його... продавать, уделять много внимания. Ну, просто когда тебе звонят, и мне нужно мыло, ты стоишь и думаешь, вот, а у меня его в наличии нет. Всегда должно быть мыло в свободной продаже. Когда ты выготовляешь что-то власноруч, тебе всем про это сказать, чтобы расширить количество потенциальных клиентов. Вот если в компанию ты приходишь, да, о а чем ты занимаешься, вот я своей основной работе говорят, а да? я там керамическую плитку продаю, да, а я постоянно сейчас говорю, а я мыло делаю, мыло ручной работы. Очень красиво, заходите ко мне в контакт, на страничку, смотрите. Вся творческая справа захватила Викторию полностью, тому надо стягнуть музыку, понятость не собирается. Мы сможем, планируем, летом открыть магазин, но он будет маленький. Будет представлено не только мыло, мы сейчас еще учимся делать мыло с нуля, более натуральное мыло. Также хотим гели для души, делать шампуни, бомбочки. Это очень тоже сейчас распространенное.